Теперь, когда построены все объекты, мы хотим пройти и окончательно почистить каждый из них в сцене. Да, конечно, это не самая увлекательная сторона работы 3D-художника, но она чрезвычайно важна, если хотим начать использовать такие активы в крупных проектах, и особенно, когда работаете в команде. Итак, давайте рассмотрим некоторые шаги, которые нужно сделать, чтобы фактически очистить свои файлы от всего лишнего. Первое, что собираюсь сделать сейчас, когда закончено моделирование, пройти в Edit Delete All by Type History, удалить историю команд. Удостоверьтесь, что если ранее использовали деформеры и теперь удаляете их, то точно знаете, эта модель окончательно готова, закончена. Следующее, что захотим сделать, удалить все лишнее в файлах сцен, что использовали для помощи в моделировании, например, вспомогательные плоскости с изображениями. Мы не хотим, чтобы они попадали в более крупные сборочные проекты, особенно если будем импортировать множество таких объектов. Эти кривые также удалю. Я использовал их для определенных опций, когда нуждался в них, но больше они не нужны. Удаляю и эту дополнительную кривую, и теперь можете видеть, что здесь есть все эти объекты, с которыми мы отлично поработали, но это еще не совсем закончено. Итак, например, имеет смысл сгруппировать эти объекты вместе в группу и дать ей значимое имя. Все эти кубы здесь являются шляпками обойных гвоздей на спинке кресла, поэтому нажимаю Ctrl-G, создаю из них группу и называю Chairback Rivets GP. Также у меня есть такая же группа шляпок справа. Добавляю к ее имени GP. Теперь об именах, которые используете. На самом деле не имеет значения, какие они и сколько. Важной частью любого порядка имен, таких как эти, является постоянство их соответствия смыслу. Поэтому здесь я не хочу называть каждую из этих шляпок, их слишком много, их сотни, и на самом деле я не думаю, что, например, художник по текстурам или кто-либо еще в производственном конвейере задается вопросом, как зовут эту конкретную шляпку. Но эти ножки с другой стороны, да, они, вероятно, захотят узнавать по названию, поэтому иду сюда и называю их соответственно. Так, эту левой передней ножкой, и по аналогичному принципу называю далее каждую из них. Я не собираюсь утомлять вас этим рутинным процессом, так что сейчас сделаю паузу и назову все эти объекты здесь. И когда возвращаемся, продолжим поиск того, что больше не нужно в файлах для продолжения этого проекта. Итак, мы вернулись, и теперь все объекты названы. У нас есть кресло, в нем группа ножек, в которой находится левая передняя ножка, правая передняя ножка и так далее. Также есть этот Piping GO, шнур окантовки на спинке, боковинах и подушке кресла, и я просто хочу создать еще несколько групп. Так, решаю объединить эти окантовки, подушки и саму подушку в одну группу, которую называю соответственно. Также здесь есть само кресло и эти шляпки по нему, и я собираюсь сгруппировать все это под самим креслом, так что захватываю эти группы и просто перетаскиваю их мышкой сюда. Подготовлено клубом «Перевод всем». Таким образом, когда выбираем кресло, это фактически включает в себя и выбор шляпок обивочных гвоздей в нем. И последнее, что хочу сделать в Outliner здесь, выбрать все эти объекты, сгруппировать их вместе и назвать одним именем Winback GeoS. Так что теперь все это находится под одним объектом с таким своим именем. Есть также несколько других вещей, которые нужно сделать, чтобы очистить сцену. Разобраться с Display Layers, слоями отображения. Вы, например, можете захотеть оставить только один слой, если это ваш личный проект. Но если вы работаете в команде и в производственном конвейере, то может понадобиться привести это в общую систему названий слоев проекта, чтобы при импорте ваших активов они помещались в соответствующие слои. Я собираюсь удалить эти выбранные слои, затем создаю один новый и называю его WinBackChair. И нажимаю Save. Итак, проект очищен, упорядочен, и следующее, что хочу сделать, это фриз, заморозить, то есть зафиксировать все трансформации. Я не хочу, чтобы они оставались в мае в любом из узлов, поэтому выбираю этот актив, иду в меню «Выбор и иерархия», что на самом деле выбирает все объекты внутри этой группы.
Далее иду в меню Modify Freeze Transformation. И только это дает уверенность, что каждый отдельный узел внутри обнулен в перемещении и вращении, а масштаб установлен на единицу. Последние две опции надо сделать, если у объектов здесь есть шейдеры. Здесь также не хотим оставлять ненужные более шейдеры, а только те новые, которые помещены на объекты, и также хотим дать им значимые имена еще на этом этапе моделирования. Поэтому открываю окно Hypershade и вижу, что здесь есть дополнительные шейдеры из передачи от Madbox. Иду в меню Edit, Delete All Unused Nodes, удалить все неиспользованные узлы, и даю имя шейдеру нашего объекта. Делаю клик правой кнопкой мышки по геометрии, иду к атрибутам материалов и в этом окошке меняю имя шейдера на такое. И как видим, имя изменилось и здесь, а затем могу изменить его просто на подушка кресла. Здесь есть также шейдер ножек, корректирую и его имя на более значимое. И нажимаю Enter. И последнее, что мне нравится делать, уточнить место размещения объекта. Я хочу переместить pivot point большинства узлов трансформации на самый низ ножки. Так что, когда перемещаем объект, то знаем, что он будет очень легко и правильно помещаться на основании, на полу или на земле. Итак, иду на вид спереди, нажимаю клавишу V для указания точки привязки и просто перетаскиваю это до самой нижней точки. И нажимаю Insert. Обратите внимание, что меняя Pivot Point, мы не выполняем здесь никаких перемещений. Но если все-таки беспокоитесь о свободных трансформациях, можете проверить это, чтобы убедиться, что изменение положения Pivot Point не изменяет их. Итак, сейчас мы полностью очистили всю сцену с креслом. Если все наши файлы будут такими же чистыми, как и сетка на ваших моделях, вы не только станете лучшим 3D художником, но и ваши производственные процессы будут намного проще и лучше.